свидетельство. Свидетельство того, что Бог сделал в нашей жизни. Я не знаю, как вы, хотя когда вот вы делились, многие из вас прозвучало, что вот я потому что увидел, услышал, <laughs> изменился Юра, <laughs> или, там изменился этот, или изменился этот. Свидетельство людей, которые пережили на своей жизни силу Божью, они заставляют нас поверить в то, во что, может быть, еще вот две минуты назад мне было тяжело поверить. Поэтому я бы хотел, чтобы сегодня Макс поделился, можно? что Макс поделился своим свидетельством, там буквально минут 15, там, да, и поделился тем, вот вообще, где был, и я вот так, чтобы, знаете, иногда, что помогает поверить, это когда ты человека... Да, значит. да, когда ты... Я его встретил, короче, вот таким, я не знаю, маленький компьютер, извините, но, может вам видно. Он весил 53 килограмма. Мы познакомились с ним в одной из наркологических клиник, где я работал социальным работником, и я консультировал зависимость людей. И вот однажды в мой кабинет вошел вот этот, не знаю, его не назвали уже человек, а что смерть идет, или мертвец идет. И это было где-то, наверное, лет 5-6 назад. Я бы хотел, чтобы он сегодня поделился своей историей и рассказал вообще о том, и до, и после, что вообще Бог сделал в его жизни. Да. Я извиняюсь, Сережка, потом свою фотографию на лестнице покажешь? Хорошо, всем привет, да, да. Всем привет, меня зовут Макс, мне 37 лет. Это мое прошлое, сейчас сидит. Это прошлое да, Сейчас сидит. Другой Макс и действительно в прошлом я умирал. В прошлом в моей жизни было очень много боли, разочарование. Слушая вас и понимаю, что... Несмотря на разницу в возрасте, у нас одинаковые были проблемы и трудности в жизни. Зависимость от алкоголя, от наркотиков ⁇ это ну, очень серьезная штука, с которой мы сами не можем справиться. И что нам, кто нам помог, это Иисус, который вошел в нашу жизнь, освободил нас от этой зависимости, от этого рабства. Знаете, вот честно скажу, я не знаю, что вам рассказывать про свою прошлую жизнь, потому что ничего хорошего в ней не было. И то, что было у меня, оно было и у вас. И были пять лет строгий режим, 16 лет какого-то. Ну ничего хорошего вообще. В 30 лет проснулся, увидел себя и был в шоке. Ни зубов, ни будущности, ни надежды. Ноги отдираю вместе со штанами, практически язвы такие включится Ключица проколота, гной валит. Не можешь ни дышать, ни пить, ни кушать, ни улыбаться. Ничего не можешь. Без наркотиков ты не можешь ничего. А так жить хочется реально. Ты жизни ты -то толком ничего не видел. 30 лет. 16 проколок. 5 просиженных. Хорошего. Я в тюрьме только научился читать и писать. У меня 6 классов было образование. Я вырос в дисфункциональной семье, где родителям было все равно, когда, ну, есть я или нет. Свою значимость и любовь я а, бежал искать на улице. Любовь, наверное, не в отношениях с девушкой, а в любовь, принятие, уважение. Это, наверное, то, чего не хватало нам в детстве, когда мы были маленькие. Мой отец, который должен был воспитывать меня, а -а -а, заботиться обо мне. Его забота была не такой, как в нормальной семье. Почему я сказал, что дисфункциональная у меня семья была. Мой отец использовал физические методы воспитания надо мной. Он употреблял жестко алкоголь. Бил меня очень сильно наказывал, ставил на банку с солью, с горохом, с гречкой все это перемешанное разбитое стекло на несколько часов на колени. Я стоял маленьким ребенком 7 лет, но все разъедало. Бил меня до такой степени, что у меня кожа в некоторых местах лопалась. И я понимал, что я не могу находиться дома в такой семье. Я не люблю своего отца. И что такое любовь, наверное, ее вообще не существует. Потому что в наших семьях, да, мы помним, что если любит, значит что? Бьет. Да, бьет да, действительно. Да. Знаете, я видел, как папа бьет мою маму. И были такие случаи, что он с ножом кидался на маму. И мама говорила, если любит, значит бьет. Значит, я так боялся этой любви реально. Переживший эту боль в своей жизни. Я так не хотел, чтобы меня любили вообще. Я убегал от такой любви. 14 лет я уже попробовал наркотики, начал воровать. 19 лет тюрьма, усиленный режим. 24 все то же самое. Ничего хорошего вообще, ничего хорошего. 30 лет проснулся, посмотрел на свою жизнь, мама умерла. Брат разбился на машине, отец ушел в возрасте, когда мне было там 14 лет, не знаю, или 16, не помню. Знаете, один реально вообще, один никому не нужен. Друзья, на которых надеялся, рассчитывал, что они будут со мной рядом, как мук посметал. Нема ну, типа, никого. Живешь на парадном. Хочется ж покушать. Хочется нормально поспать здесь в белую кровать, как вот здесь, вот хотя бы. А нету белой кровати, нету простыни, нету души. И ты понимаешь, что ты живешь, не живешь, а существуешь. И так жить неохота. Знаете, были даже такие попытки а, реального суицида, когда просто брал на себя вешал петлю и просто проехал в надежде на то, чтобы повеситься. А на углу вот здесь. Брал наркотик специально, чтобы предвознуться, а не получалось. И не живешь, и умереть не можешь. Ну что это за жизнь? Знаете, в один из дней сестра меня уже подобрала. Сережка сказал, что я весил 53 килограмма. Общество от меня отстранилось. Я просто проснулся, я даже тогда и не спал, потому что у меня внутри все, наверное, кипело, все бурлило настолько сильно, что я Понимал, что дальше я так жить не хочу. Лучше умереть, чем жить так, как я живу. Я сказал Богу. Говорит, Бог, вот если ты есть, если все, что тебе говорят, правда, просто поменяй меня и мою жизнь, потому что ну, я не хочу так жить. Ну, не хочу. Или дай мне умереть возможность. Потому что та боль, которая была у меня внутри, которую я пытался заглушить наркотиками, алкоголем, она была просто невыносима она настолько меня внутри разъедала, что жить в трезвости я не мог, потому что я смотрел за окно, когда люди идут на работу, когда какой-то мужчина берет за руку своего сына и ведет его в садик. А у меня нет этого. У меня нет. И общество от меня, оно отвернулось вообще. Я сказал, Бог, если ты есть, просто поменяй мою жизнь. Первое, кого он привел, это милиционера, который меня за наркотики принимал, он позвонил и говорит, слушай, а ну спустись, хочу с тобой пообщаться. Я спустился, он посадил меня в машину, отвез в наркологическую клинику и сказал, слушай, я не знаю, что я делаю, почему я это делаю. Говорит, ну если ты еще раз уколешься, я посажу тебя на пять лет минимум. И я понял, знаете, что для меня, наверное, это один единственный шанс пойти в эту клинику избавиться от той зависимости, потому что я там по 20 кубов ширки, по 10 соната, димедрола, то есть, ну, такие, я сейчас читал свой дневник, который я писал в 2009 году, что я употреблял, в каких количествах, что у меня происходило внутри, мне казалось, что это вообще, ну, какой-то другой человек пишет, ну, ну не может такой, ну, здоровый человек столько употреблять, то есть, там нужно быть настолько одержимым, настолько безбашенным, чтобы вести такой образ жизни, в котором я находился. Я поехал в клинику, Бог привел второго человека. Знаете, вот иногда люди могут быть как ангелы, а, которых Бог приводит для того, чтобы наша жизнь поменялась. Или для mm -hmm. того, чтобы сказать о том, как Бог сильно любит нас. А, вот мы помним, да, истории две в Библии, такие вот, как у меня отвлекаются, это когда а, пришло три ангела, а, mm -hmm. да, когда... Мои Авраам, Авраам, да? Авраам и Сара, когда они ждали столько лет ребенка, пришли три ангела. Они не пришли с крыльями, потому что сразу было понятно, что это ангелы. Они пришли в виде людей. Для того, чтобы дать надежду. Вы знаете, Сережа и все другие люди, которые в моей жизни принимали участие, чтобы я стал тем, кем я есть, это были ангелы. Почему? Потому что Бог производит в людях определенные действия, хотения, да, по своему намерению. И Бог благодаря тому, что я встретил с Сережу, дал мне эту надежду, в которой я так нуждался. Он сказал, что Макс, несмотря на то, что в каком бы ты состоянии сейчас не находился, у Бога есть на твою жизнь план. И у Бога есть мечта. Я говорю, слушай, Сережа, ну что ты за бред какой-то говоришь? Посмотри, я говорю, у меня вон дырки в ногах. говорю, посмотри, он все течет с меня. Я говорю, не могу ни дышать, ни спать, еще не знаю, сколько месяц может протянуть. Какой план, какая жизнь? Мне это как-то было, ну, даже неприятно внутри. Но что-то внутри, значит, в моем сердце произошло, что я поверил в то, что а вдруг? А вдруг у Бога есть план на мою жизнь? А вдруг моя жизнь может быть другой? Сергей пригласил меня на кофе-хаус, дал такой визит, говорит, приходи. Честно скажу, для меня это было такое, знаете, вот когда тебя приглашают на свадьбу, пригласительный получаешь. Блин, класс, ты в числе ста э, человек избранных, которые пойдут именно, получат и радость, и удовольствие. Вот эта визитная карточка, она была как пригласительная на свадьбу. Я, правда, не знал, что женюсь на любви Иисуса Христа, и она настолько пленит мое сердце. Аллилуйя. Да, и я пошел вот на этот кофехаус, встречал ребят, с которыми кололся, сидел в тюрьмах, я видел, что они какие-то другие. Глаза светятся, улыбка, а, счастливые люди ходят. А я же понимаю, что мне, чтобы так улыбаться, мне надо выкурить, наверное, пакета полтора. И то, наверное, не получу такую радость. И мне так захотелось этого иметь. Вот этой легкости. Просто ты говоришь, а что в твоей жизни произошло? Они мне говорят, так да Бог пришел в мою жизнь, говорю, поменял и все. Я говорю, слушай, ну и я так хочу. Вы знаете, вот а, хочу, хочу. Ну, хотят все зависимые люди, чтобы их жизнь поменялась. А сделать путь мужчины, поехать в центр реабилитации, это, наверное, было сложно. Но не в моем случае, потому что я понимал, что если я, это для меня единственный шанс. Потому что если я не поеду, то я умру. реально. Я поехал в центр реабилитации, такой же, как у вас, ребята. Ну, может, чуть-чуть даже похуже, потому что у вас тут, я вижу, кровати, да? Хата. А? У вас а, была глиняная хата. Знаете, да, я понял одну такую вещь, что не глиняная хата меняет жизнь, и не программа реабилитации, это твои отношения с Богом. Потому что у нас было 26 человек, из 26 человек тоже разного возраста, смотрю на вас, где-то все родное, похоже, потому что мы все были разные. Меняют отношения с Богом, реально. Когда ты... Встаешь каждое утро, прибегаешь к нему и говоришь, Господь, я просто хочу знать тебя больше. Обними меня своей любовью, просто очисти меня от этой шелухи, очисти меня от этой гадости просто. И Бог как-то так прикасается к тебе. Я на третьем месяце реабилитации смотрел фильм, и прикиньте, я первый раз заплакал. Фильм «Август Раш», называется, там о маленьком мальчике, как он, ну, там, хороший фильм. Ну, как, я не скажу, что он христианский, но там нет ничего такого, с этого фильма можно получиться. И знаете, я сидел, смотрел этот фильм, и я просто понимал, что я плачу. И мне так было стыдно реально, что сидят взрослые мужики и они видят мои слезы. Я встал, убежал с комнаты, с зала, просто вышел и начал плакать, молиться Богу, потому что когда у меня умерла мама, ребята, я не заплакал, я не плакал, я не пролил ни одной слезы. Я пошел, взял баян и уговался. Когда пришел Бог в мою жизнь, была тема «Благодарное сердце». Пастор Роман Лебедев в Назарянской церкви делился. Я приехал после служения, как вы в воскресенье вот ездите на служение. Вот приехал, и мне это слово не давало покоя. А благодарное ли сердце мое Богу? Три месяца Вроде бы, знаете, как бы честно скажу, я думал, что я уже за эти три месяца понял, уже где-то были какие-то такие планы, мечты. Но когда услышав эту проповедь, я понял, что я хочу быть благодарным Богу за эти три месяца свободы, которые он подает. Свободы без наркотиков. Свободы с такими же братьями во Христе, с которыми я находился в центре реабилитации. Я не хочу это менять. Я не хочу этого терять. Я остался в центре, Бог меня учил, формировал мой характер, менял меня. Бог сделал очень много в моей жизни, я могу говорить об этом часами, потому что я люблю Бога, и я благодарю Его за каждый день, который я проживаю. Бог исцелил мои ноги, Он исцелил мою плечицу, видите, ничего такого уже нет. Ноги тоже тропические язвы, все позаживал. Хотя о, а, врачи делали пересадку кожи, сюда прикладывали, ничего не работало. Ничего не работает. Вот без Бога, как бы ты ни лепил бы, угу. оно не приклеится никак. Угу. Но когда приходит Бог, происходит чудеса. Аминь. Есть, да, ребята, да. Поэтому просто хочу сказать, что Бог это источник нашей жизни. Бог дал мне то, о чем я раньше не мог мечтать. Я закончил школу, я вернулся в шестой класс сидел с маленькими детками, ну, с детками в прямом смысле слова, потому что они мне, в принципе, в дети годятся. То есть я с девятиклассниками буквально несколько лет назад сидел за партой, сдавал экзамены, закончил 11 классов, На да, да, да. А, поступил в институт учиться, а, закончил несколько школ по консультированию. И знаете, вот Бог мне, наверное, подарил самое драгоценное как ты, брат, говоришь, да, любовь к людям так мне не хватало реально я думал, что весь мир как бы ну, лежит возле и хорошего и любви нет но когда пришел Бог, Он дал прежде всего любовь к самому себе, я полюбил себя потому что каждое утро, когда я просыпался чистить зубы, у меня зубов не было, я закрывал зеркало рукой, мне было больно на себя смотреть, я себя ненавидел, я себя не любил потому что я брал алкоголь Наливал побольше, брал шприц, колол побольше. Я сильно не любил. Но когда пришел Бог, Он изменил меня и сделал в моей жизни то, чем я раньше не мог мечтать. Он мне дал да, хороших я. друзей. Он мне хоро... дал хорошую семью, в которой я так нуждался. И знаете, я счастливый человек реально. Потому что я позволил Богу изменить мою жизнь. Я позволил Богу прикоснуться к моему сердцу. Я позволяю это делать каждый день. Вне зависимости от того, согрешил я или нет, я знаю, что мне обратно пути нет. Потому что вор пришел, чтобы украсть, убить и погубить. Но Иисус Христос пришел, чтобы дать жизнь и дать с избытком. И я знаю, что когда я прихожу к Богу, просто становлюсь на колени и говорю, папочка, реально, ну, ты нужен мне. Ну да, я несовершенен, я согрешил. Я оступился. Но я прошу тебя, пожалуйста, подними меня. Подними меня и дай мне эту будущность и надежду, которую ты говоришь. Знаете, Бог приходит. И мне не хочется грешить больше. Мне не хочется уходить откуда-то вот с центра реабилитации. Потому что я понимаю, что, знаете, как снайпер, он сидит вот так вот я. Только ты выходишь, он и все, и готов. Я не хочу, я хочу жить. Я хочу жить. Потому что за 6 лет, которых я не употребляю, вот шестой год будет. 74 моих друга, с которым я сидел, кололся, в возрасте от 18. До 38 лет они умерли от наркотиков. Непосредственно. Муж и жена, все классно. Были в центрах реабилитации. Он и она отдельно. Э, закончили реабилитацию, служили. Начали жить вместе. Оступились, укололись. Легли спать. Он проснулся, а она нет. Я не хочу это. Я хочу следовать за Богом. Я не знаю почему, я еще несколько минут. Что Бог сделал в моей жизни? Я хочу сказать, что Бог действительно, Он Папа для каждого из нас, Он Папа для каждого из нас. Я хочу сказать, вы помните, да, о моем отце, что отец меня очень сильно бил. Я когда сидел здесь, я ну, молился и просил Бога, чтобы Бог мне дал какое-то слово для вас. И о чем можно было с вами поговорить? Наверное, это слово о Отцовстве Божьем для каждого из нас. Потому что мы, как маленькие дети, когда-то в своем возрасте мы заблудились. Мы ушли от Божьего пути. И Бог нас собирает здесь, в центрах реабилитации, в церкви. Для того, чтобы мы могли а, почувствовать его любовь в свою жизнь. Ты говоришь, а о чем ты сейчас говоришь, Макс? Да о том, что Бог наш папа, ребята. А мы его дети. Знаете, когда... А, в моей жизни все это произошло, когда моя жизнь поменялась, мой отец наблюдал за мной, земной. И он видел, как моя жизнь поменялась, он говорит, слушай, но я все равно не верю, ты, короче, что-то разводишь. 16 лет дурил меня там со своими наркотиками, 5 лет тюрьма, говорит, сейчас что-то новая фишка у тебя какая. Я говорю, папа, слушай, ну действительно Бог изменил жизнь, я не хочу курить. Он говорит, ты что, и не пьешь? Я говорю, не пью, и не колешься, и не колюсь. Говорит, ну ладно, я посмотрю. Знаете, вот он так наблюдал за мной три года, приезжал ко мне домой, когда моя жизнь уже восстановилась, все нормально. Мы с ним разговаривали о Боге, он говорит, да я все равно не понимаю. Говорит, для меня Бог, Он живет в храме, в православной церкви. Говорит, неужели твой Бог такой, что Он может такие чудеса делать? Я говорю, да, может. Он говорит, а, а твой Бог может сделать так, чтобы... А, вот у меня сейчас зима наступает, говорит, у меня нет ботинок, говорит, на зиму, там, носков теплых, штанов, даже, чтобы на работу ходить. Твой бог может сделать так, чтобы у меня были штаны, ботинки на зиму. Я говорю, пап, ну я не могу сказать, может или не может дать тебе это обещание. Говорю, давай я за тебя помолюсь, вот чтобы было. Он говорит, ну... Ты хочешь сказать, что это молитва сработает? Я говорю, давай помолюсь. Взял, помолился. Коротко говорю, Господь, просто ты видишь нужды моего папы. А, сделай чудо, пожалуйста, для него. Помолился, буквально через пять минут звонит друг, а говорит, слышишь, у меня там пару мешков, вещей, говорит, ты штука там с центра приехал. Говорит, возьми, может, там к себе там или кому-то, или ребятам раздашь, я говорит, я достаю, поднимаю эти мешки, достаю с этих мешков а там ботинки. Шерстяные носки, теплые штаны. Я <свист> прихожу к нашему папе, говорю, папа, это вот тебе Господь передал. <свист> <свист> он говорит, не понял, где ты взял. Ребята, ну это прошло буквально силы пять минут. Аллилуйя. <свист> Вы понимаете, то есть Бог, он Бог чудесный, он как папа заботится. И мой папа говорит, слушай, ну я не могу поверить в этом. А, потом настал такой мой в жизни папа момент, вот поехал на рыбалку, ловил рыбу, у него схватил инсульт. Его забрали в больницу, он позвонил ко мне, говорит, слушай, Макс, я хочу у тебя попросить прощения. Я не понял сначала. Он говорит, я сейчас лежу в больнице, в реанимации. Мое тело, оно ну, не поддается, говорит, я не чувствую его до конца. Я хочу у тебя попросить прощения. Я говорю, за что? Он говорит, за то, что я всю жизнь тебя так воспитывал. Я тебя не любил так, как должен был любить. Я тебе не смог дать того, что должен дать отец прости меня пожалуйста он говорит я хочу помолиться а я хочу чтобы ты помолился за меня я хочу покаяться, попросить у Бога прощения он говорит помолись пожалуйста потому что я понимаю что я лежу в реанимации и могу умереть в любой момент я молился за своего отца мой папа исповедовал Господа Иисуса Христа своим спасителя. Бог продлил ему жизнь он дал ему еще три месяца мой отец умер в одну секунду, он поднял ведро тяжелое, его сердце остановилось. Но я знаю, что мой папа теперь с Богом на небесах. Я не мог простить своего отца, честно скажу ребята. Мне так было сложно, мне было так тяжело. И каждый раз, когда я слышал, что кто-то говорит, Бог мой папочка, Бог мой отец, а у меня слезы накатывались. Мне так хотелось убегать от этого, потому что вот эта боль, вот это непрощение, которое...